какой-то род внутреннего конфликта, который переживается телесно. Наверное, так. то есть это конфликт, который не был решен на, на уровне психики, и уже тело занимается решением. Значит, и для меня важно, что сначала э, какого-то рода решение было найдено на уровне чувства и энергии. И потом постепенно это переходит на уровне тела как какие-то органические изменения, привычные например. Еще один важный для меня принципиальный момент. Часто психосоматика или симптом описывается как проблема. у ну, меня проблема, да, у меня у меня проблема, у меня спас или еще что-то. Для меня принципиальное понимание, что психосоматика это не проблема, это найденное решение на самом деле. Когда в какой-то ситуации было найдено решение, оно было оптимальным, и оно закрепилось как правильное как самый удачный в тот момент. У нас будет, да, момент вопроса? Вот. И с тех пор я поступаю вот таким образом. Ну, какой-нибудь простой пример. Не знаю, агрессия. Недавно у меня был клиент, у которого постоянные боль в голове. И мы с ним начали этот процесс просто разворачивать через телесные движения. Я говорю, какого рода боль, да, ну вот она такая сдавливающая. Я говорю, ну поздавливай там, давай на свои руки, вот эта твоя голова поздавливает. Он сдавливает, какие чувства возникают. Он говорит, чувство заботы. Я забочусь таким образом. Я говорю, ну а если я начну немножко тут распираться, то есть то, о чем он заботится, начинает как-то двигаться. Говорит, у меня тогда гнев возникает, и ярость, и чувство бессилия. Я говорю, на что это похоже, на какие отношения? Ну с кем из твоих родителей такие были отношения, с кем с мамой. Я извиняюсь, да, что мама всплывает. <свят> <свят> да, <свят> да. да, мамы всплывают, да, да они имеют когда-то всплывать. О чем, о чем это говорит история? О том, что сначала... И, и от этого, кстати, очень красиво, семейная расстановка да? Или в психодраме, да, или вообще психологии Почему? Потому что изначально есть модель поведения, да, которая усвоена в отношениях с кем-то изначально значимых взрослым я как ребенок обучаюсь подавлять свою активность, потому что она вызывает очень сильную тревогу у мамы. И если я активен немножко сильнее, у мамы возникает сильный гнев, связанный с тем, что она чувствует бессилие и страх. За этим стоит история семейная, с расплачиванием и так далее. Да? И это следующий уровень управления. То есть вот в этой головной боли запакована история всей семьи на самом деле. Но я, когда был ребенком, я был обучен останавливать себя. Я воспринимаю эту остановку как заботу, как проявление заботы о себе. А если мои импульсы немножко сильнее, я начинаю испытывать сильный гнев на себя, потому что я боюсь, что я с этим импульсом не справлюсь. Таким образом, я в себе упаковал и да, себя маленького, и свою маму, да, с ее способом обходиться со мной. Понимаете? И это все теперь моя внутренняя реальность. И тогда было найдено правильное решение, чтобы не вызывать маленький гнев, я буду останавливать себя. Это решение много раз применялось, я увидел, что это работает, мало не злится. Я обхожусь теперь с собой таким образом, и результат я имею симптомы. Сильная головная боль, которая не снимает лекарства. Эрганизм, который вполне себя защищал да да, да, да. И что здесь интересно? Сейчас я не удержусь и начну рисовать. Вот, я знаю. Что интересно в том, что симптом, да, это не просто какая-то хреновина. Это достаточно сложное образование, которое состоит из определенных векторов энергии, определенных чувств определенных образов и моделей и поведения да? и все это не важно что в любом симптоме как минимум мы имеем два вектора это минимум может быть больше обычно есть какой-то вектор который пытается осуществить движение это какое-то базовое движение связанное с потребностью человека сексуальность, злость радость, любовь и есть определенный Определенный вектор, организованный для того, чтобы движение блокировать. Практически все симптомы, допустим, строятся, если он начнет разворачивать. Иногда более сложно это вот что здесь, Что здесь важно сказать? Вот тот вектор, который останавливается, это не обязательно негативная энергия, как негативная, да, в кавычках. То, что, то, что люди привыкли маркировать как что-то негативное. Работа с симптомами, когда основная энергия, которая останавливается, была энергией радости. И самая большая проблема, с которой сладко, самые тяжелые симптомы болезни, это когда человек пытается любовь остановить, хотя казалось бы, да, хорошая штука любовь. Но есть определенные конфигурации, когда главная задача человека да, на каком-то этапе жизни была любовь остановить и и это имеет самые большие издержки, когда попытка расстановки <социт> Можно так? Давай, давай. давай. Да. Вот я сейчас вспомнила, у меня была приятка, показывала про то, чтобы восстановить любовь. Молодая девушка, ну лет 30 максимум не было, я просто сейчас не учу. и она очень хотела детей, ну прям, вот очень хотела, но очень боялась. То есть у нее объяснялки были очень простые, я, у меня нет мужчины, а, у меня нет денег там, и так далее. А пришла она ко мне с симптомом. У нее матки было три миомы. Ну, расшифровывать нужно. Миомы ушли. После, после работы, да, они начали рассасываться. То есть действительно. Да это... нуля я... есть. Я брать не буду, я ее до нуля не довела. То есть мы с ней поработали, они начали, ее динамика появилась, и она пошла в мир дальше жить. То есть история про то, что те дети, которых она хотела, символическом уровне они у нее были. Ну, вот, собственно, mm -hmm. в том органе, в котором они тут должны. Mm -hmm. вот. просто, как, как вы понимаете, это довольно страшная история, чудовищная история. Да? И до тех пор, пока не произошел с ней mm -hmm. разговор, а пришла она с историей про то, что я не могу иметь детей, потому что теперь у меня уже не ум. Ну, то есть мне уже как бы врач не разрешает. А выясняется, что, в общем-то, тело выполняет желание, ну, базовое, да, какое-то совершенно естественное природное желание. Если вот, Чтобы ясность была, просто не все знают, что такое неума. Это доброкачественные опухоли матки. Ну, они доброкачественные, но это окупали препятствующие зачатию, нашими. При этом вот такая может быть история про блокирование. Это не значит, что всегда неумы это означает. Нет, нет, это была абсолютно не... Вот, индивидуальная да. история. Да? У него бывает совершенно по разным причинам, но вот слово, да, о том, что это все равно матка, это все равно определенная сфера будет, да, это все равно будет определенные, э, ну, как бы, чувства, это будет какая-то женская история, сексуальная история. Это платило ничего, желание детей? Вполне естественного стремления к любви. хотел, где-то рождения это, одна из реализации любви. А я, мужская точка зрения. Это мой насыщенный вопрос, который меня давно мучает, поэтому уточняю. В таком пространстве, кстати, все говорится не просто так, обязательно попадает. в по поле работы, да. Забирайте. Можно я еще пример приведу? Давай. Он все понеслась. очень красивая работа, буквально 10 минут продолжалась на фестивале. Я, маленькие такие просто делаю работки в кругу. А, вышла девушка, у которой боль, опять же очень распространенная тема. И мы с ней 10 минут буквально отработали. Я спросил, какой характер боли, сдавливающий, ну, поздавливая, она мне голову поздавливала, что идет, злость идет. То есть человек на себя заворачивает собственную агрессию. Значит, мы с ней немножко там пообсуждали, что за злость, выяснилось, что она на ману слиться. И там по каким причинам, что она себе не позволяет, там так далее, так далее. Знаешь, еще несколько дней нам пишет мне э, в Фейсбуке, спасибо, значит, как все было чудесно, и спасибо вот, от моей головы. Я говорю, что есть результаты. Да, говорит, ну, знаете, я тут с мамой разговаривала по телефону, на 20-й минуте телефонного разговора, я с ней что голова не раньше у меня такого не было. То есть каждый разговор по телефону с мамой, да? ну, потому что на самом деле есть агрессия, направленная маме, агрессия удерживается, не хваляется для себя, возникает главная роль. То есть, я про то, что достаточно часто, достаточно-достаточно работает, когда там компактной работы для того, чтобы суть ситуации была ясна. — с она И она начала на Это хороший вопрос. У меня нет информации о физиологии, на маму. Она могла просто я ощущать, ну, как бы отдавать себя отчет, что в этот момент она злится и не блокировала для себя это чувство. Во-первых, она обнаружила, что она злится на папу. Это уже достаточно. Ну, Во-вторых, Во она, я со своей колокольчик, да, вот Аня рассказывает про то, что для нее это символ, да, для меня это больше остановленное движение. Потому что любое чувство, в моем понимании, это импульс, который организм получает для того, чтобы что-то сделать. Чувство это то, было для действия, да? Мне это абсолютно а, да. не, не я не спорю с тобой. Я просто говорю, я что, брендыр, что я что, с тобой меня не спорю. Меня это, мне интересно то, что ты говоришь, потому что это еще одна новая грань. А тебе спасибо за это. И э, для меня важная часть работы это проживание мышечное, да? я, я, я надеюсь, мы дойдем на спать время для того, чтобы какие-то конкретные процессы вам объяснить, которые вы сами можете попробовать делать, да, если это не пришли. Это мышечное проживание той энергии, которая в зоне симптома заблокирована. То есть что мы имеем? Мы имеем импульс, который хочет что-то сделать, как маме нападать, да, например, или наоборот вам обнять, Но суть важна. Мы имеем импульс, который это действие останавливает. В результате мы имеем зону повышенного напряжения. Это воспринимается как симптом, что-то нехорошее, неприятное. И у меня возникает желание от этого времени избавиться, естественно. Что тогда возникает? Я создаю конфликт вот с этим конфликтом. Я говорю, вот это уберите, пожалуйста. Дайте мне таблетку. Да? Сделайте что-то, отрежьте, да? да, полечите меня.